И всем привет, ребят, с вами снова я, Виталис. Недавно в Метели вышло обновление. Я так долго этого ждал, и вот, наконец-то, оно вышло. Сегодня мы посмотрим это обновление, и я даже попытаюсь его пройти. Перед началом не забудьте поставить лайк, подписаться на канал. Ну а мы начинаем. Так, выберите жертву, за которую хотите играть. Теперь можно выбрать персонажа. Пока что у нас доступен только Алан. В дальнейшем у нас откроются такие персонажи, как Адель, Эмили и еще какой-то секретный персонаж. Так, мне уже не терпится посмотреть обновление. Но вот этого не было, это уже нововведение. Интересно, что изменилось вообще в самой игре. Погнали играть. Так. Мы появились. Сразу видно, что управление немного изменилось. Оно, по-моему, как-то поприятнее стало. Так. Угу. Теперь в клетке появился вот такой вот вырез, через который мы можем забрать отмычку. Так, открываем клетку. Все. Нужно выбираться отсюда. Так. Я уже все забыл. Надо сейчас все вспоминать. Что здесь? Какой-то листик. Ночь, утро, день, вечер. 13 декабря 2013 года, пятница. Так, внимание, с 10 декабря по 20 декабря на улице сильный ветер со снегом. Ну, это просто какой-то прогноз погоды. Да? 14 декабря 2013 года. Так, сейчас бы еще вспомнить, как все тут проходится. Какая-то цифра 3. Также, по-моему, изменилась текстурка вот этого ящика. Так, ключ от ящика вроде как, насколько я помню, находится вот здесь, да? Да. А вот здесь вот молоток лежал. Так, часть кирки. А где молоток? Не понял. Ну ладно. Сейчас поищем. Так, ну вот сюда мы зайти не можем, да? Он где-то здесь должен быть. Только я что-то его не вижу. Он по-любому сейчас где-то на видном месте лежит. А, вот. Окей. Разбиваем вот этот... Разбиваем вот это стекло и достаем ключ. Так, в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да я вроде ничего открытым не оставлял. Думаю, он не заметит. Кстати, а что если открыть вот этот ящик через... А, нет, стоп. Нет, я не буду так рисковать. Маньяк уже здесь. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. В смысле? Видимо, показалось. Чё? Чё это сейчас было? Не понял. А я уже думаю, он сейчас что-то заметил там. Это гениально, просто. Я бы до такого никогда не додумался. И да, я могу открыть вот этот ящик через клетку. Я уже испугался, блин. Я думал, этот маньяк реально что-то нашел.
Но он ничего не нашел. Так, провода сюда. Так, под прошлым видео в комментариях мне много кто подсказывал, что пароль 1987, ну я это и потом сам понял. И чё? Не понял. А чё не так? В смысле? Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке. Я решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком и смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего я попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль – это север, запад, восток, юг. Так, я только разобрался, какой пароль в этой игре. Тут новая загадка с паролем. Ну, кто так делает? Ну, пожалуйста, лишь бы это было правильно. Ну тут такое заманчивое предложение появилось. Пропустить ввод пароля за рекламу. Так, если я посмотрю эту рекламу, я получу пароль и поддержу разработчика рублем. Так что давайте смотреть рекламу. Добро пожаловать в панель управления. Наконец-то. Так, что мы первым делом открываем? Дверь, естественно. Наконец-то. Почему такие трудные загадки? Так, в ванне ничего. Что в ящиках? Тоже ничего. Так, где вот этот рычаг? Его нет? Так, не понял. Рычаг для слива воды в унитазе убрали. А как мне тогда, типа, тиски разжать? Не понял. Ладно. Так, вот этот люк надо открыть. Так, что мне там выпало? Отвертка. Так, я не помню, куда ее надо применять. Так, дверь закрываем. Так, все проверяем. Вроде ничего не открыто. Залазим в клетку. Опять напугаешь? Погоди-ка. Что-то здесь не так. И что же? Тебе показалось? Кто включил панель управления? Не понял. Я такого вообще не ожидал. Черт. Я думал, что я все выключил, все сделал. Но нет. Я совершенно позабыл про панель управления. В следующий раз надо быть внимательнее. А я такой на расслабоне уже весь сижу. Что здесь? Кусачки. Еще лучше. А, нет, я вспомнил. Их сюда. Значит, здесь сливаем воду. О. Что-то я все забыл, я не помню, что здесь лом был. Хотя, не, по-моему, он был, да? Так, ну все, рычаг для слива воды вот сюда ставим. И теперь у нас есть гаечный ключ. Я опять же не помню, для чего он мне.
Так, ну, пролом я вспомнил. Его вот здесь надо применять. Потом мы собираем кирку. Так, и вот этой самой кирочкой... А, все, я вспомнил, мне надо вот эти отвинтить. Все, и киркой ломаем вот эту хрупкую кирпичную кладку. Блин, мне еще нравится, как вот этого маньяка озвучили. Прям вообще. Озвучка мне нравится. Озвучка класс в этой игре. Закрываем клеточку. Ждем маньячелу. Если я что-то, конечно, забыл, сейчас вспоминать об этом поздно. Маньяк уже пришел. Что ты там притащил? Что это такое? Что это за такое? Не понял. Так, погоди-ка. Надеюсь, он не нашел чего-то там. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Пронесло. Я уже испугался. Что ты притащил сюда? Рычаг. Ну да, как и было в прошлый раз. Теперь что? А теперь ничего. Так, сейчас надо открыть дверь, да? И топать вот сюда. Опа. Откуда здесь труп? Его раньше здесь не было. Стойте. Это не тот самый Макс, который писал вот ту записку, которая находится в пожарном ящике. Черт, если это он, мне его очень жалко. Он почти выбрался отсюда. И это что? Доска какая-то. Ее нельзя взять? Да. Блин, надеюсь, это не он. Хотя... ну, у маньяка было много жертв. И кто знает... Может, это не он. Так, я помню, что тут еще дверь можно было запереть, да? Скоба для засова. Но нет засова. Где засов? Я не знаю. Он же где-то здесь может быть. Не, ну я поищу засов, конечно. Он здесь тоже очень нужен. А то маньяк меня раньше времени сцапает. Вот эта доска не берется, нет? Так. Я не вижу никакого засова. Это очень плохо. Потому что если мы его не найдем, мы подохнем. А я не хочу подыхать. Я хочу это все пройти. Только вот как я это все пройду без засова, вот хороший вопрос. Так, а вот эта доска берется. Дверной засов. Ну, вот прям перед носом лежала. Окей, все. Делаем вот так. Найс. Вот просто найс. Так, лифт. А, нет питания. Питание есть. Мы покормили лифт. Черт. Что это за шум? Все. Погнали. Можно побыстрее. Пожалуйста. Сейчас этот придет. Давай быстрее. Ну, вот именно. Че так медленно? А не открою. Ну, чё так долго? Все.
Наконец-то. Теперь вот можно ничего не бояться. Где ты, черт возьми? А я уже уехал. Ты прибежишь сюда, нет? Нет. Будь ты проклят! Чё ты там орёшь? Ты меня не догонишь уже. Да неужели? Я вижу свет. Наконец-то. Не понял. Заперто на ключ. Вот для таких случаев и нужна отмычка. Чёрт. А отмычки нема. Итак, момент истины. Ну ё-моё. Я думал, там еще одна глава. Вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. А я уже думал, там вторая глава вышла. Хотя я читал в описании в Google Play, что было добавлено в это обновление. Но когда я увидел вот эту дверь, я подумал, что там серьезно вторая глава уже вышла. Но нет. Ладно. Мне обновление очень понравилось. Спасибо разработчику за эту просто восхитительную игру. И вам спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Переходите по ссылке в описании в Play Market и скачивайте эту игру. С вами был Витарис. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем пока.